Всем привет, ребят! Вы снова на моем канале. Меня зовут Маша. И мы едем на шопинг. Ну, мы едем в Волгоград. Правда? Да. Ура! А такой, значит, я такой догадываться уже начал, когда домой пришел. Да? Да. Я говорю, ты что, в Волгоград, что ли? Не взяла с собой наушники и телефон. А я специально взял. Знал, что-нибудь там. Мария с телегой. Да, здравствуйте. Может, ты переезжаешь? Да. Это чемодан. Чемодан. Который, напомню, еще розовый вещами. Оно и то же. Иди выбирай. Маша нас выбирать не хочет. Хоть предпочитает, что урок больше вещей. Иди выбирай. Маш, ты устала? Может, юбочку? Угу. Так, ну что ты хотела посмотреть? Ну, стань сюда, вот тут посерединке. Что, классная? Пока не классно. Приятная? Да. Ну, давай другое мерей. Нормально берем. Нормально. Берем все. И точка. Берем. И точка. Ты же говорила, он тебе неудобный. Все уже прижилось. Прижилось? Да. Как так? Так быстро прижилось, Маша? Нормальные? Такие лосины типа брючек, да? Можно и в школу одеть. Лосины, оба брючки. Танцы. Маш, ну ты покажи нам брюки свои. Такие вот брючки, сзади кармашики. Угу. Горошек брючки. Ну да, типа горошка. Нет, это кому? Это мое. Ну чё, Маш? Да, все подходит, все берем.
время перекусить, и как обычно, это Макдональдс. Может, пойдешь играться? Нет, Детская, может, у вас такая взрослая вся, да, Маша? Даже я уже пошла, уже учусь. Наконец-таки наступают выходные, можно расслабиться. Расслабон. Сейчас Маша уйдет на корабль. Маш, не хочешь на кораблике? Это папина пироженка. Даже дай посмотреть, какой она. Что такое? Это яблочный, по-моему, пирог, да? Это красиво. Ай, горять. Я взяла мороженка, Биг Мак и колу. Смотри, там какой мы. Шоколадный, да? Шоколадная. А какой ты взяла шоколадный? Не помню, какое. Я заклала этим Биг Мак. Когда я перепутала, там не KFC, там Бургер Кинг, а там уже KFC. Ну что, Маша, вкусно мороженое? Ты бы сначала покушала, а потом мороженое. Да. Горячий. Покажи, что у тебя там. Биг Мак. Биг Мак. Я что-то раньше не любила ни Биг Маки, ни бургеры, Машки фури. ни гамбургеры, ни Биг Маки, только чизбургеры. Но попробовать Биг Мак, он мне понравился, поэтому я теперь заказываю. Обед отправим. У Машки прощай фигуры, да, Маша? Я побежали. А почему он такой большой? Соник. Да, это Соник мой. Прикольный, да? Прикольно делает. Соник. Вынес. Сомик, да? Сомик? Или что еще там было? Это прилипало.
Маша укусит. А? Сейчас укусит. Не укусит. А как можно покормить? Что? Не знаю, сейчас посмотрим. Тебе нужно еще пару кофточек в школу взять. Ну, я знаю, в какую мы первый пойдем. И сейчас какой попадется? Вон детки играются. Для деток тут очень много. Можно куда-нибудь с детками. Родители сидят, а детки играются, да? Нет, чистая это. Что он хочет? Скажешь? А собака гавкала, что ли? А, ну, наверное. А, вон она. Это стоит, короче, Машка здесь. Он поднимается и начинает говорить, она вот так, он туда же, как прыгнет. Я понимаю. Вешник буду ровно. Ага, круто, да? И вот такую. Лучше вот такую, все моя мечта. И Лего. Сиди, пись. Ну чё, пойдемте. Я все еще кино не посмотрела. Я увидела, сколько там робот, который... А, это стикер. Это просто такой комиксы. Это стикеры тут. Хоба, беру. Обожаю стикеры. Аккуратно, аккуратно. Стой, вот это она не открывается. Я поняла. Я беру. Она не здесь стоит. Мне пофигу. Она вот Вашим здесь. пофигу. Все, идем. Еще канцелярию. Маша пришла за пеналом, а ищет пенал в игрушках. Да, Маш? Почти пенал. Все, идем пенал смотреть. Это кружка. Да, это рисовать, да? Да, разукрашивать кружки. Скотчи прикольно. Прикольненькие. Вот шлейка, я хочу чернухи или мышку шлейку. Я прям хочу эту шлейку. Хрюшку. Что, она там хрюкает, Маш? Нажми. Хочу себе Прикольно, да? Ну да. Да. Ну, вроде да.
Мам, когда Рома смеется. Когда Рома смеется. Рома как гитар людей. Мам, знаешь, в чем я люблю Рапунцель? Потому что у нее есть сковородка, и она вот так, и все. И нет никакого. Довольно наушниками. То есть она полезная вещь. Да, Маша купила себе очередные наушники. Да, сейчас покажу. Показывай. Вот. Рома вот такие вот черные купила я. Вот такие штука белая. Тебе удобнее? Хотя мне... Ну, как, ребята, вам комбезик Маша? Ребята, я всегда мечтала о таком комбезике. Моя мечта сбылась, мечта забываются. Такой кармашек. Если еще такие значки купить, это и приклеить. Ну, прикрепить, так будет прикольно еще тоже. Что, красиво? Ну да, классно. Все, берем. Все, Маша быстро определилась. Маша берет. Вот тут тоже я меряю. Да, тоже мерили. Некрасиво. Ну, красиво, да? Ну, Это Маша говорит красиво. Так он... нет, он красивый сам, но... Да, хороший. Да, хороший. Берем. И все? Тебе удобно? Да. Удобно, короче, берем. Маша лишь бы взять. Лишь бы деньги потратить. И мы купили мне наушники, как вы знаете, Роме. Ой. Ну что, Маша, с обновочками тебе, да? Да. Маша- Наконец-таки я купила себе комбезик. Комбез. И... Маша, сегодня снег пойдет, наверное. Маша купила себе платье в школу. Ребята, это отпад просто. Как можно на такое решиться было, да, Маша? Вообще, я в шоке просто. Маша в платье. Покажи, что ты там взяла. Покажи нам кису. Киса, как у нас. У нас же все черные кисы. Да, Маша? Маша любит у нас черных кисок. Сегодня наклеит, да, Маша? Когда приедем. Да, сейчас приедет домой и наклеит себе на стену нашу черную кисулю. Так, сейчас ищем папу, где он есть. И Рому. Ага. Ошейник. Там прям стразики, да? Да. Круто. Мы потом дома покажем, да? Все, что купили, и эту кису, самое главное. Заходи, если что. Сейчас зайду, если... Волк деловой, да? Мгм. О, колобок. Ребята, я вам скажу такой прикол, ну, это может быть вам не показаться не прикол. Если колобок заболел, то он больной на всю голову. Маша, приколистка ты у нас. Пошли. Нашла девка. Так, Машу не оторвать. О, рай, рай, Машин рай.
И что тут? Это ниндзя слаймы. Я сюда пошла. Это ниндзя слаймы. Так пойдем в другое место. Ой, сколько тут. А что они? Игрушка, слайм. Это слайм. Это слайм. Это не лизун, это слайм. Это не лизун, это слайм. А вот это что за это? Это такие же, только больше. Офигеть, это их надувать можно, да? Да. Я хочу выбрать какой. Вот такой-то или вот такой. Выбирай любой. С Машей проще согласиться, да, Маш? Может, другое? Нет, что-то одно. Ну ладно, пока что мелкий возьму. Потом большой возьму. Блин, а мне надо теперь выбрать. Угу. Теперь Маше надо определиться с цветом. Такой, такой. Ой, с Машей ходить по магазинам это не очень. Возьму, пожалуй, не буду. Сейчас выберу. Ну, определяйся. А вот это что такое? Игрушка интерактивная. Ага, это... А, это все как ты хочешь. Да. Так, все, ты хотела слайм. Бери. Да, это слайм. Надеюсь, не буду думать. Покажи, как он делает. Маша все мечтает о нем. Сама не знает, что с ним делать. Ну, что, ну покажи. Да? Это народ открывает зубы показывает, да? А что нужно делать? Да, что так. Я рассержусь. Прикольная, да, игрушка? Все, Маша расстаться с ним не может. Так, ребята, у кого есть такое, пишите бегом, что с ним делать. Я знаю, это слайм. Да? Его можно еще водой надувать, но я не хочу водой. Понятно. Ну, ты домой приедешь, и тогда посмотрим, да? Снимем тогда обзорчик. Хочу еще по дороге поиграться. Не, ну мы обзорчик снимем дома на этот слайм. Кого интересует, тот посмотрит нас, да?